Здравствуйте, смотрите в сегодняшнем выпуске. Сердар Бердымухамедов провел встречу с вице-президентом ОАЭ. Женщинам Туркменистана на 8 марта подарят денежные подарки от президента. Аркадак досрочно стал победителем Кубка Федерации футбола и другие новости. Сердар Бердымухамедов подписал распоряжение о вручении денежных подарков в размере 60 манатов всем женщинам страны по случаю Международного женского дня. Выплаты будут осуществляться в период с 1 по 6 марта. Согласно документу, денежные подарки получат женщины и девушки, работающие на предприятиях и в организациях, независимо от форм собственности. Президент Туркменистана подписал постановление, согласно которому на базе научно-производственного центра животноводства и ветеринарии Туркменского сельскохозяйственного университета имени Сапармурата Ниязова будет создан научно-исследовательский институт. Ряд хлопкопредельных фабрик Министерства текстильной промышленности Туркменистана изменит свою организационно-правовую форму в рамках модернизации отрасли. Соответствующее предложение вице-премьера Атагулаева было одобрено президентом Сердаром Бердымухамедовым на заседании правительства. Председатель Халк Маслихата Туркменистана Гурбангулы Бердымухамедов передал приглашение президенту ОАЭ шейху Мухаммад бин Заед Аль-Нахаяну на Международный форум мира и доверия, который состоится 12 декабря этого года в Ашхабаде. Президент Туркменистана Сердар Бердымухамедов провел встречу с вице-президентом ОАЭ шейхом Мансуром бин Заед Аль-Нахаяном. Стороны обсудили укрепление двухсторонних отношений и расширение сотрудничества в различных сферах. Президент Туркменистана Сердар Бердымухамедов примет участие в церемонии открытия Всемирной выставки Экспо 2025 в Осаке, а также в торжествах по случаю Национального дня Туркменистана на выставке. Визит запланирован на апрель. Об этом сообщил глава МИД Туркменистана Рашид Мирядов на официальном приеме в Ашхабаде по случаю дня рождения императора Японии Нарухито. В ЮАР возбуждено уголовное дело против 47-летнего Джоана Мулади из провинции Лимпопо за нападение на нильского крокодила. Инцидент получил широкую огласку после появления в социальных сетях видео, где мужчина избивает рептилию, вышедшую на сушу из-под дамбы. Представители власти отметили, что на суше эта рептилия не представляет угрозы для человека, поэтому действия нападавшего нельзя квалифицировать как самооборону. Леди Гага объявила о предстоящем бесплатном концерте на всемирно известном пляже Копакабан в Рио-де-Жанейро. Грандиозное шоу запланировано на 3 мая. В своем обращении к фанатам певица выразила глубокую признательность за возможность выступить перед бразильской публикой. Леди Гага обещает подготовить незабываемое шоу для своих бразильских фанатов. Футболисты Аркадага досрочно завоевали Кубок Федерации футбола Туркменистана. Команда под руководством Владимира Байрамова обеспечила себе титул после уверенной победы над Мервом со счетом 3-0 в 4-м туре. С 12 набранными очками Аркадаг стал недосягаемым для преследователей. Ближайший конкурент Ахал имеет 9 очков. На сегодня это все. Со всеми новостями вы можете ознакомиться на сайте turkmenportal.com, на наших официальных страницах в социальных сетях, а также на Билет Видео. Всего вам доброго. И помните, что Туркменпортал — ваш самый надежный источник новостей.